Чё? Мама привезла Червивые, вода. хорошие лисички. И девчонки. Значит, я у нее просила чай, ККД. Бутылку большой привезла, даже прямой в виде отсыпала. Чай. Ну, да. Всем доброго утра, хорошего настроения. Мы собрались в лесочек. Прошел такой слушок, то что якобы уже есть опята. И мы собрались, сейчас прогуляемся. Мы с собой взяли 3 пакета. Мне, Милане и Кириллу. Сейчас еще заедем за моей мамой. Папа тоже хотел поехать, но у него что-то с желудком произошло. Как он вроде бы говорит, язва открылась. Но он такой шутник, что не верим ни единому ему слову. Просто не захотел ехать за грибами. Мы сейчас заедем за мамой и поедем посмотрим, на самом деле есть уже опята или нет. Привет. Дай целую тебя. Что здесь Вова-то? Давно не виделись. Давно не виделись. Соскучилась? Какое число? Сегодня 12-е. Ну что, говорят, есть уже, да, опять-то вроде? Не знаю. Откуда я могу знать, если я только приехала? А вам в Египте разве не передавали по новостям? Что ли? Нет. Март, там я пакет положила. Там чай, каркаде, сладости. И тетя Катя там пакет. Кофе, чай. Кстати, каркаде вкусный чай. А? Каркаде вкусный чай. Полезный очень. И срезанные есть. Да, вот же, мам, смотри, они вообще молоденькие, маленькие. Опяту можно собирать? Милаш, ну конечно. Мил, смотри, Смотри, сколько их. как раз маленькие. Их для засолки, да, мам? Смотри, Мила. Это сыроежки. Мила, смотри. Это дятел, опята. видишь как? Опять. Видишь, ты что? Это дятел клювом так тук-тук-тук стучит. Червячки. Прям их вот. Марина, давай На срежем. маринад. На, тебе, Марина. А я взяла. У меня большой. Мы вот эти А маленькие? берем их. Да, конечно. На тебе пакетик, на, вот. Орехи. Я пойду тут. Кого поймала? Лягушонок. Кукушонок. Отпусти его, Мил. Почему? Ты его Мил, ну боишься? отпусти его. Ты его... На свободу отпусти. Он же маленький, Милань. Я могу побить Марину, показать я отпущу. Бабуль. Кого я поймала? Лягушонка. Сейчас бабушка Марина убежит из леса, она боится лягушат. Ты его боишься? Смотри. У нас Миланька любительница всех лягушек. Идем класть. Кувшинчики. Милашка нашла. Глазастик мой. Ау, мы тут. Нашел? Мам, можно кувшинчик взять? Возьми. А Походят такие малепусенькие. Красавчики. Вот такие, дочка, надо искать. Маленькие такие. Мамочка, не на земле, мы ищем вот такие. Маленькие такие мы ищем. Мам, мы приехали за опятой сюда. Да, за опятами. Аккуратненько не поломай их. Вот как раз бабулин засолочку. И вот. Карапузички Вот уже побольше тут есть.
Если пройтись по лесу, по чуть-чуть, вот с такого дерева собрать, может быть, и баночка грибов наберется. Нашла? Ну, это маленький у нас. Нашла? Тю-тю. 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 Вот, как раз таки. Ой, смотри, малыш, какие большие. Вон, ты нашла. Можно их взять? Конечно. Аккуратненько бери, умничка. Видишь, какая у меня глазастая? Мама без очков, а ты все видишь. Мы тут! Пойдем дальше искать. За лягушками охотиться. За лягушками охотишься? Да. Побежали, милаш. Пошли. Баба с папой уже далеко. Пойдем. Где? Вот береза. Вот. И Ага. Это. Вон сколько опят. Палкой, может. Вы палкой хотите? Палку хочешь? попробуй. Ты смотри, они огроменные. Ага. Снизу, наверное. Снизу, наверное. А мой пакет-то где? Не знаю. Там же где-то А, вон. лежат. Не бей, Нет, с корня снизу. На. Снизу надо. Потихонечку. На слабенько, мне кажется. Типа потише. Не Опа! сломай. Есть. Есть улов. Давайте собирать. Давайте. Собирать. Ой. Вот какая красота. Смотри, сколько много мы наш дерева сняли. Помоги. Вань, ау. Помоги, Чего? помоги. Это огни. Можно мне взять? Конечно, в пакетик свой убирай. Только аккуратно. Картошкой с опятами пахнет. На, На вечер. на. Давай, открывай сумочку свою. Ты от корней это. Очищай. А у меня нет ножичка. Вот. Все, и собирай вот на земле, что осталось. Вот шляпки. Вот они, видишь, лежат. Смотри, Милаш, сколько я собрал. Ты с дерева собрал или... Да. Все с дерева, пакет? Я тоже все здесь. А на этом есть? Два свинуха. На этом-то нашли? Где? Ну, низко нашли нормальные грибы? Обрезки. Вот эти как раз маленькие маме на это. На маринад. Кому? Слушай, а свинухи разве мы собираем? А? Свинухи разве мы собираем? На что собираешь? Свинухи разве мы собираем? Ну что, два свинуха, что? Пожарить так же можно. Вроде бы их никогда не собирали. Тетя Марин, ты где? И что, все это единственное дерево? Пока да. Не Себе. нашли вообще нормально. Они, правда, большие, но... Ну, большие-то тоже Тетя можно. Марин, кидай, я найду. Ой, сколько много нашли. Тогда спускайся, надо срезать. Смотри, Милаш. Смотри, Милаш, сколько грибочков пап нашел. Можно я? Ну сейчас, подожди, сейчас бабушка ножик. Пока вы тут вот, да, вот эти вот самого корешка. Что ты ребята, а? Это я, чтобы мы вышли с машины. О, видишь.
Есть орехи? Так, смотрите, тут очень сыро. Блин, только что ж видел. Упали. Там после лягушки и после грибов руки помоют. И червивые хорошие лисички нашла 2 штучки. Смотри, дочь. Вот они. Можно мне в пакет? Можно, конечно. Да. Ну, ой. Еще нашла лисичку? Ого, вот. Тоже хорошо на жаренку. Еще лисичка. Еще? И еще лисичка. Давай, давай, собирай. Смотри, мам, какие лисички свежие прям. Ого. Смотреть под ноги, а то вдруг лисички будут. Аленушка качельки нашла. Устала, домой просится. Мам, ныла, да, мам? Наила, да, ты капризничала. Супер. Все, собирать. Тут только мой пакетик. У нас там в машине есть вода? Фух, устали, все вспотели, но довольны сбором, потому что хорошо собрали. Еще вот не дошли до машины, чуть-чуть осталось. Звук какой-то странный. А, это у меня в пакете. Я тут. И возвращаемся к машине. Сейчас будем перебирать грибы. Фу, жарко. И картошечку будем вечером жарить с грибочками. Хочется пить, с собой не взяли ни воды, ни перекусить ничего. Там, наверное, метров 500 идти совсем. Нет, что такое шумит, как будто. Фу, хорошая прогулка получилась. Конечно, ну там в ту дорогу далеко. Не наездишься. Конечно. Здесь вообще он хорошо как. Здесь можно и жить круглогодично, на работу ездить. Мама привезла подарки с Египта. Это я у нее просила чай ХКД. Пакет такой большой привезла, даже она, говорит, себе не отсыпала. Чай. Потом масло какое-то. Я не очень люблю, если честно, восточные все вот эти вот сладости. Ну, попробуем, может, вот это вот вкусно. Какое-то масло, наверное, да, вот хлебушек, масло, мед, банан. Попробуем. Такой вот. Подарки все равно приятно получать. Вот это вот лукум, или как его назвать. Тоже попробуем. Так, потом. Вот кофе. А то Кирилл распереживался. Мама свекрови тоже пакет небольшой собрала. И сейчас мы в багажник его убрали. И Кирилл достал из пакета посмотреть. Он говорит: ой, матери кофе. Тетя Марина купила. А нам бы тоже кофе. Вот кофе. Мама позаботилась. Какой-то тоже... Что это? Мармелад. Какой-то, что ли? Такой вот. Так. Опять какой-то луком. И большая такая коробка. А, это финики. Это финики, коробочка фиников. Ой, как нам нравится, когда кто-то летает отдыхать и подарочки привозит. Мелочь, а приятно. Хотя вон сколько навезла мама с папой. Вон большая пачка крокодил чая. Красота.
подглядывай, мамуль. Что сделала Милана? Кошмар. Положила в пакет Кошмар. лягушку и принесла ее домой. Якобы забыла ее в пакете. Кошмар. Я Ну, забыла ее отпустить. Мам, пойдем с Егором отпустим. Сейчас пойдете, одевай штаны и отпускайте ее на травку. Мамуль, я сейчас пакет возьму, мамуль. Это какой-то кошмар, я не знаю. Сейчас в руки лягушку. Кто пригревает на груди малоизвестного певца Сергея Чулабанова? Сергей женат. У него, по слухам, проблемы с алкоголем. Я ловлю там лягушку и пойдем на Но улицу. Аллу Борисовну это все вроде бы не смущает. Чулабанова она пробует лечить. Именно ему она по легенде Если меня сюда домой взяли, мамочка, и туда посадили в ванну, мне же было тоже неприятно, да? Да. А потом меня отпустили к родителям. Вот так же Это уже пустые пакеты? Это мусор. Вот это опять это нам надо Это переправить. Женьки с Димкой. Пакетик Вот лежат. посмотри, опять ты что с ним делал? Замачивал, что, я же не знаю. Перебрали мы грибочки. Вот остаточки остались. Одну кастрюлю Кирилл перебрал, а вторую я перебираю. Будем мариновать. У нас есть 2 банки. Вот такие вот крохотули будем мариновать. Думали, что мама нам замаринует. Она сказала, сами замаринуйте. Сказала, что нужно купить гвоздику, уксус, соль, перец, горошек. Ну, в принципе, ничего тяжелого нету. Потому что мы еще свинухов набрали, уже отварили. Нам сказали, что свинухи — это прям самые вкусные грибы. Мужчина один в лесу попался. И еще мне показал королевские опята. Они в такую, как бы в крапинку. Он говорит, вы очистите, то есть верхний слой снимете, и в кляре. Очень вкусно. Потом встретили еще одного мужчину. Он же нам сказал, что он не знает, сомневается вообще, что это королевские. Но и мама сказала оставить этот пакет, потому что, с грибами дело не шуточное. Если мы не знаем, то лучше, то есть, не браться за эти грибы. И мы в лесу оставили. Потом Кирилл нашел в интернете, что есть такие королевские опята. Я пожалела, что целый пакет мы бросили в лесу. Ну ладно, кто-то найдет. Пойдет грибы собирать и найдет. Вот, значит, мы сейчас засолим. Картошечку пожарим. Может, вечером мама с папой приедут. Вот раз кастрюлька. Этот я сейчас перебираю. И еще мы отварили. Так что сегодня вечером у нас будет картошечка с грибочками. Можем еще заморозить. Потом супчик можно будет сварить. Вообще я не очень люблю грибы, перебирать и все это дело. Я люблю собирать их. Но в этот раз что-то мы заморочились прям. Оставь. Ну вот, сейчас Лиза проснется, пойдем в магазин, купим все. Еще нужно продукты купить на борщ. Завтра хотим борщ варить. Хорошо, прогулялись, свежим воздухом подышали. Так что будем готовить. Кирилл какую вкусняшку готовит со свинухом. Хоть сказал нам мужик, что один местный житель отравился. Но Кирилл попробовал рискнуть. Еще и гостей ждет на грибы. Тещу с тестем подвергает их жизнь опасность. Я пока готовил, уже попробовал. Говорит, попробовал, пока готовил, пока с ним ничего не случилось. Посмотрим. Сначала Кирилл поест, потом все остальные. Че, иди. Что иди? Я говорю, что? Ты говоришь, что, иди. Такое даже в лучших ресторанах Китая не подают. Да? Конечно. Только у нас Я дома. когда ездил туда учиться,
Ага. Ну, чтобы вот и членовскую звезду получить. Ну, помнишь, когда я доставщиком работал в ресторане? Ага. Вот меня там научили, да, такому вот. Да. Красота, глазочки не отравить. Что? Вы домой? Мама, вы домой? А Егор остается? Встретили мы гостей, накормили их картошечкой с грибочками и отварили, вот, варили 2 кастрюли, и опятки уменьшились. Мы думали, их столько много, а оказалось пол-кастрюльки. Как раз у нас 2 баночки, такие вот, надо их только будет промыть и в горячей воде замочить. Стерилизовать не будем. И купил, вот сейчас Кирилл сходил в магазин для засолки, тоже гвоздичку купил, чеснок, лавровый лист у нас закончился, уксус купил, будем солить. Думаю, что должно хватить в 2 баночки по литру. И завтра к вечеру можно уже пробовать грибочки собственного соления. Всегда мама солила, свекровь приносила засолочку, а тут мы сами попробуем. И еще послезавтра нужно будет еще за грибочками съездить, заморозить, потом супчик сварить. Очень хорошо. Что ж, добро пропадать. Так что сейчас придут, будем готовить. Кирилл с Миланой, с Лизой ушли на улицу запускать летучего змея. Милане на день рождения дарили летучего змея. У нас еще картошечка осталась. Не все доели. И они пошли запускать. Сейчас позвонил, сказал, что погода не ветреная, змей не летает. Сейчас вернутся. Разложить им игру настольную, чтобы племянник тоже успел поиграть. Потому что завтра в школу и нужно уже домой идти. Вот сейчас зайдут, в игру будут играть. Вот в эту. Очень понравилась всем игра. Кириллу даже понравилось. Он прям настаивает, давайте еще поиграем. Правда, хорошая, недорогая игра. 200 рублей всего лишь. Хотя он меня ругал. Чего ты заказываешь, будут эти карточки валяться. Ну ничего, всем понравилось. Дальше будем другую серию покупать. Можно про космос будет купить. Интересная игра. Так, сварились опята. Первый раз варили их до закипания. Потом слили воду, залили новую воду. 30 минут они покипели. Затем добавили туда 3 столовые ложки уксуса, 5 листочков лаврового листа, горошек, щепоточку, еще что, гвоздичку, 5 штучек. И вот сейчас сняли с огня и будем вот такие вот литровые баночки перекладывать. Ложи, поставь. Горячую поставь. Давай крышку. Что, еще на эту банку хватит? Здесь